Закончили клеить первый слой вибропласта на автомобиле Volkswagen Tiguan. Проклеен у нас капот. На утеплитель проклеили уже шумопоглотитель. По салону проклеили пол в салоне. Максимально обработали поверхность, все прокатали валиком. Двери будем в данной программе клеить 4 слоя. Поэтапно покажу вам все 4 слоя. Первый слой вибропласта, толщина его 3 мм. Второй слой шумопоглотителя, толщина 6 мм. Третий слой вибропласт 2 мм. И четвертый слой шумопоглотителя 15 мм. Также проклеили крышу. И проклеили пол в багажнике, арки, задние крылья. Смотрим дальше.